И всем привет, с вами опять я, Король Эндер, и сегодня уже шестая моя серия в Майнкрафте. Меня очень лагает Майнкрафт, но вы на это не принимаете ее очень большого уважения. И я без вас тут немного похозяйничал, построил себе дом, добыл кровать. И что самое главное? Самое главное то, что я сделал проход в море. Сейчас я сделаю лодку. Вот моя домашняя свинка. Подождите, как гладко это делается. Вроде бы как будто так. Нет, вот так. О, да, вот так. Сделаем, пожалуй, две лапки. простите то, что я без вас здесь хозяйничал, но я и говорил, предупреждал вас в пятой серии, что я без вас дострою дом. Вот одна вот. И другая. Думаю, здесь не выйду. Да. И что сделать? Нет, все-таки не хочет он. Как слезть с этой дурацкой лодки? Вот так, вот так, получи, получи, получи. Не хочет он ну, выехать отсюда. Меня очень лагает майнкрафт, я не знаю его там обнуливать его как-то. Ну не знаю, как это быть сделать. Как-то будет все это. Ну, ну не знаю. А следующий день в Майнкрафте я буду делать забор, чтобы огородить свой, э, как бы сказать, домик от а, вселядки там. Ну там как зомбаков, клиперов. О, проснулся прямо на дворе ага, вообще супер. идем добывать дерево. нет, лучше пойду сделаю топор себе. Ну, как вы думаете, я сниму еще 10-15 серий. И потом я уже буду выпускать новый сезон своим другом. Вы его найдете под видео с своим другом Эгопас. И мы будем играть по сети. Мы уже там построили небольшой домик. Но ну, думаю, будем строить новый. И что я сделал? Вот скажите, что я сделал, если я мол, делать то <свес> Ну ничего, кирка тоже пригодится. <свес> вот блин, эти звуки сандермера. Делаем палки для забора. Ну, думаю, я сделаю забор. Поставлю его, и на этом будет кончаться моя серия. Блин, что-то у нас О, свинка, что ты здесь, здесь делаешь? Что ты здесь делаешь, гадина? вот так думаю надо сделать вот так свинка уйди, сейчас ты превратишься в мясо, которое я съем. И все, не будет меня свинки. Но думаю, нам не хватит заборчика, но ничего, в следующей серии мы делаем. У меня, я не знаю почему у меня очень-очень майнкрафт очень лагает блин не знаю как вы, но я очень не люблю там играть с модами какие-то, но... очень не люблю моды я вообще не понимаю, зачем эти моды созданы, для чего?

В следующей серии мы это доделаем. И с вами был Эгл. Ой, Я скоро своего друга уже говорю. С вами был Король Эндер. И в следующей серии, в седьмой моей серии, мы будем доделывать наш забор. Всем до свидания!